Это что, запись идет в стене? Витаю. Амаль чверть века в лукоморье живе. Кольки ж еще тривать? До годовины на родину Владимира Высоцкого лукоморья больше нет. Лукоморья больше нет, от дубов простыл след. Дуб сгодится на паркет, так ведь нет. Выходили из избы здоровенные жлобы, порубили все дубы на гробы. Ты уймись, уймись, тоска, у меня в груди, это только присказка. Сказка впереди. Раз прекрасно жить в домах, на куриных на ногах, но явился всем на страх вертопрах. Добрый молодец он был, бабку ведьму подпоил, родный подвиг совершил, дом спалил. Ты уймись, уймись, тоска, у меня в груди, это только присказка. Сказка впереди. 33 богатыря порешили, что зазря берегли они царя и моря. Каждый взял себе надел, ур завел, льем сидел, охраняя свой удел, не удел. Здесь и вправду ходит кот, как направо так поет, как налево так загнет анекдот. Но ученый сукин сын цепь золотую снес торксин и на выручку один в магазин. Как-то раз за божий дар получил он гонорар, лукоморье перегар на гектар. Но хватил его удары, чтобы избежать божьих кар, вот диктует про татар мемуар. Ты уймись, уймись, тоска, у меня в груди, это только присказка, сказка впереди. Русалка вот дела, честь недолго берегла, и однажды как смогла родила. 33 же мужика, не желает знать сынка, пусть считается пока сын полка. Как-то раз один колдун, врун, болтун и хохотун, предложил ей как знаток бабских струн. Мол, русалка, все пойму, и сетем тебя возьму, и пошла она к нему, как в тюрьму. А бородатый черномор, лукоморский первый вор, он давно Людмилу спер, ох, хитер. Ловко пользуется так тем, что может он летать. Задеваешься он, хватит текать. А коверный самолет сдан в музей за прошлый год. Любознательный народ так и прет. И без запаски старых рыч подворует хныш, не хныш. Дрозды накасин, ой, скорей его разбей, паралич. Нету мочи, нету сил, леший как-то не добил, лишь очуху свою бил и вопил. Дай рубля пробью, а то я добытчика лихто, а не дашь, то ты пропью до лото. Я ли ягоды не носил, снова леший голосил, а коры, поскольку киль приносил, надрывался издаля все твоей забавы для. Ты жалеешь мне рубля, ах ты тля. И невиданных зверей, дичи всякой нету ей, понаехала за ей и егерей. Так что значит не секрет, лукоморья больше нет, все, о чем писал поэт, это бред. Ты уймись, уймись, тоска, душу мне не рань, раз уж это присказка, значит дело дрянь.